Шановні тренери, гості, представники засобів масової інформації. Ми розпочинаємо після матчову прес-конференцію. Будь ласка, задаємо питання. Ну, перше запитання, воно стандартне до обох тренерів, щойно закінчилася гра. Емоції полярні у обох тренерів. Однак хотілося б, щоб ви поділилися тими емоціями. Як наставник Буковини, так і наставник арсеналу. Гості продовольва. Ну, комментировать ничего не буду. Дал как бы все слово, потому что, чтобы вы меня поняли, во-первых, однозначно у нас существуют огромные пока проблемы по составу. У нас много травмированных. Мы играем где-то процентов 60, только основной состав. Есть у нас 4 футболиста, которые, как можно сказать, на подходе. Но не буду комментировать, почему, потому что по приезду в Черновцы ну, у нас существует пока такая большая проблема, мы вообще не тренируемся. Нам просто негде, мы приходим на зарядки. И ребятам ничего даже слова говорить не буду. Пусть это люди, которые отвечают за поля, за подготовку команды, которые там рассказывают, что они там буковина им нужна, вот они пусть думают о буковине. Я ребятам слово не скажу, как они играли. Хорошо, плохо. Когда сделают условия, тогда будем мы уже говорить про профессиональный подход футболистов. Потому что не может быть такое, что там рассказывают какие-то премьер-лиги, а команда ходит или в огородах тренируется, или там создаются такие условия, что все сделал, де, делает у нас там не человек, отвечает за спорт в городе, так он все делает, чтобы футбольная команда не попала на поля, которые существуют в области везде. Вот он, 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 он пусть. Что, чтобы вы поняли, мы когда были в Крыму, этот человек там спорил на спор, что Буковина возьмет только 6 ячей. И, учитывая, так как он взялся за по, нам составление этих препятствий, так я так думаю, что он где-то близок к этому. Все, что он делает, пока направлено вот на, на уничтожение команды. И вопрос еще с небудный слова. Ну, как сырай, так сырай. Владимир Григорьевич, ну, в Белой церкви ситуация фактически аналогичная. Ваши речи заменить команду Буковина на арсенал. Фактически одно. А на другое вот Я, Я, как вы понимаете, я то, как посмотрел, э, ну, арсенал то же самое, как мы, ну, мы на предыгровой тренировались. Э, поверьте мне, ясно, что это не, не футбольное поле для команды. Вот арсенал занимает на сегодняшний день третье-четвертое место. Ну и то же самое как это, к вашему в области, не знаю, там городские власти. Ну не может быть команда на третьем месте борется, арсенал. Хороший тренер, хорошая команда, ребята бьются. А такое, ну как, такое отношение, ну, зачем туда? заниматься вообще футболом. Да. Ну, поверьте, что у нас, я не говорю, что хуже, лучше. Ну, у нас на сегодняшней ситуации вот такая ситуация. Вы чуть выше, мы чуть ниже. Но в целом надо кардинально менять ситуацию. Потому что если уже показывают по телевидению, правильно, наши игры первой лиги. Арсенал показывали. Ну, заведите канал Футбол, ну, вот ваши раздевалки, правильно, на те поля, где вы тренируетесь, где мы тренируемся. А получается такая какая-то. Ну, прячут это как оболочку создали какую-то, Такое впечатление, что только одно Запорожье, одно Закарпатье. А все остальное, ну беда. Тогда уже сточите под этот, как получается, критерии допуска к соревнованиям. Да не, не допустите ни арсенал, ни буковину. Вот, и пусть эти думают люди, которые занимаются футболом, как, как относиться к командам. А то они издеваются, тут, я говорю, тут один тренер дурачок, второй тренер дурачок. Вы думаете это, и самое интересное, они спрашивают, почему команда проиграла, почему выиграла. Вы подумайте о том, где тренироваться. Я считаю, что арсенал заслуживает большего, намного больше. Сто, сколько уже, лет пять, наверное, команда на одному и тому же уровне. Очень високо. Ну, у нас те же самое было. Пане Игорь, до вас запитання, ваш коментар. Матч, який ще не закінчився. Скажу, початок був э, за нами, вдавалося, <coughs> гра, удари, забили гол. Потім хвилину 20-ї гра вирівнялася. Тут причина не знаю, чи вже така боязність, треба було отримати рахунок, чи таких причина. Гра вирішилася, була вже рівна гра в подальшому. Єдине, що в нас були гострі контратаки, і перекладено і там. добре, що так закінчили для нас. Скажіть, будь ласка, а чим пов'язана заміна у стартовому складі Чорномаз замість Степанчука? То було якесь відчуття внутрішнє, що саме чорномазу потрібно ставити? Ну, чому? Ми брали чорномази, це гравець основного складу. Ми... Тут е... крайні підзахисники дуже важка робота, десь одному витримати всі матчі. Зараз я рахую, що в Запоріжжі десь краще на атаку виглядав чорномаз. Тому країнський склад так вийшов. Наскільки сильно на гравців ваших вплинула поразка в Запоріжжі і наскільки важко їх було вивезти цієї, після цієї поразки? Ну, якщо ми перемогли, значить вдалося вивезти. І так. І так. Я скажу, коли на... дуже хороша команда, і сьогодні всі бачили, що важко з ними грати. Питання, пане Атамовича, три заміни приблизно де той самий час. Що це означає? Ви втомилися, чи ви змінили, просто вирішили змінити тактику і дотягнути матч до такої перемоги? До... І, і втомилися і ви, Рибковський Антонюк попросили заміни. І зразу через хвилину вже нас. Так що заміни були вимушені, всі попросили. Відчули, що вони вже віддали все, що щоб вийшли свіжі. Ну, ваше национальное перерыв не было, что вы держите рахунок? И... Нет, не, не было. Не было такого. Не было даже указано, что надо играть в оборону, так как мы старались играть в Запорожье. Но такого не было. Но десь соперник нас заставлял отходить назад. Все хорошо, что, что десь вдавались эти контратаки. Все. Я реализовался. А, Григорьевич, к вам вопрос. А насколько на игру повлияла вынужденная замена Керчу? Ну, не знаю, с чем это связано, однозначно. Вы сами увидели, как бы где-то ребята были в шоке. Я так думаю, потому что никак не могли, хотя там были сказаны определенные слова, но сам видим, команда вышла растерянная, Не знаю, с чем это связано, потому что есть как бы лидеры, так называемые, в команде, почему они как бы не, не подняли, может, так сказать, упавшее знамя, не могут. Так, будем разбираться. Ну, еще раз говорю, не, сейчас как бы на первом плане футбол не стоит у нас, как бы сами в этом неплохо старта, стартовали, выиграли, приехали черноцы и тут опять же нас на, нас встречали дома и делают пока все возможное, чтобы команда не играла в футбол. Будем приедем сейчас, будем это. Как, с, я сказал после домашней игры, что как бы если есть другой тренер, который без тренировок умеет добиваться результата, я как бы Учитывая, может, мой возраст молодой, я не умею так делать. Потому что как бы, мы видели там одну проблему со стандартов. Как бы, сами видели, много подавали, но учитывая высокий рост арсенала, надо было наигрывать как бы, розыгрыш стандарта. Мы просто не могли, у нас негде было. Мы знали, что надо, так объясняли, но реально-то надо было на, на, на фоне, на, где-то на грани контратаки надо было разыгрывать. Но не могли мы. Поэтому вот такой результат. Еще раз, не буду ничего, ну как, ну так как получилось. Пусть они там думают, а не я. Питание а, На вашу думку, вот, рахунок, он Ну, честно говоря, я можу, могу так сказать, Арсенал, наверное, был ближе к счету, я, я так думаю, 2-0, чем мы к нище, я так думаю. Потому что, учитывая, что это как бы излюбленная как бы, манера ведения игры Арсенала, они создают все пространства, где очень быстро потом Тобто навсі легше грати на контратаках, ніж грати позиційно. Це, до питання до вас. Такі враження, до, до пана Артемовича, таке враження, що арсеналу краще контратакувати, ніж позиційно облагати. Це, це, така, це така якась тактика особливо. Воно у вас якось ограниченніше виходить. Ну так, воно краще виходить, тому ми не міняємо. Якщо ми саме наступальна грали, я скажу, що у нас не виходить. Нас краще виходить на не, не, не виходить, да? Так, і на зборах грали, і тут збору це. Не. Можливо, зараз щось поміняється. А, що запитання на вас? Я, чесно кажучи, на курсі справи. Ви вам ставили такі завдання перед початком? Бо ви так багато скажем, претензій до, свого, до керівництва міста, області. Це керівництво ставило вам якісь завдання? Генеральні? Нікаких нету випадки, які можуть бути задачі. Есть у... ребята вовремя получать зарплату, вовремя премиальные. То есть в этом плане, э, поверьте мне, не, э, как бы, претензий как бы, не к руководителям города и области нет. Претензия к человеку, который занимается именно как бы, спортом в области, в области или город не знает, чем он там занимается. Это человек, который я считаю, что это вредитель. А что за людина? Ну, есть такой человек. Не, не боюсь, есть такой. У нас есть там фамилия его Деканюк. Вот если он это человек, как бы он считает себя незаменимым, вредитель футбола черновицкого. Может, он любит какой-то другой вид спорта, наверное. Я не знаю, что он любит. танцы. Я так понимаю, что... Ну как, получается, еще я, я, не, я считаю, что вся наша жизнь людей незаменимых нет. Если на данном этапе я мешаю ну, как бы футболу, то я уйду без, без проблем. Ну дайте футболу, я не держусь за это место. Хотя я, ему, я им дорожу. Мне нравится работать, но ну, это Ну, это, работать это, негде, да? Ну, как получается, вот негде. Желание есть, а возможности нет? Ну да, ну как я сейчас, мы, фактически, мы виртуально тренируемся сейчас. Там есть у нас люди, у нас генеральный директор очень хороший есть, который это, занимается футболом. Есть тот же мэр, губернатор, вы ну, поверьте, еще, вы сами знаете, это Украина, куча проблем, там куча это, людей, которым надо помогать. Не все на футболе. Я же не могу по каждому поводу, например, примеру, звонить, там, например, в мэру или губернатору, сказать, слушайте, вы ручаете, потому что в Буковине не тренироваться. Я человек, который за это отвечает. вот и все. А мы, получается, чтобы вы поняли, как ситуация вообще смешная. Чтобы Буковина потренировалась, надо наперед написать, на, например, на полгода план, ну не план подготовки, а тренировки до минуты. Расписание. Да, расписание. Занятия Я вам объясняю, что в первой лиге есть три дня, где может варьировать. Плюс я же не знаю, как мы, вот как мы были в Донецке, добирались почти сутки, потому что автобус сломался. Я говорю, это невозможно, дайте плавающий график. Нет, не надо, только точно. Надо точно это, как бы, час в час, минута в минуту дать. Не может быть такого. Я не даю, я даю на неделю. Ну, к примеру, вот мы там, дождь пошел, сказали, все, все поля закрыты. Есть там два запасных. Ну, прямо в тот же день, в тот же вето выпускает 120 групп дітей тренуватися, поки Буковина не умрє. Ну от і все. Пане Артемовичу, <кхів> за Орденцева декілька слів. Орденську. Орденську, кажу, да. так. Так, що, що ви плануєте? Ну, я скажу, трошки не по бо на зборах отримав травму, йому там зашивали, так, йому м'ясо, зашивало. Водно, що, що не готовий, і вже так складно грався. Ну, ясна справа. Зараз такі матчі, що десь, бачите, рахунок м'яч-мяч. десь... він буде впікану. Та думаю, що зможе, чому його вибрали. Давайте те, що допомогли. Дякую. Пане, ще таке питання. Великий дуже аванс в міжсезоні ну, перерві великі зимові. Аванс. На аванс. звернули увагу, говорити. В, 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 в цьому контексті як ви дивитесь на початок, на, весні, на початок весняної частини. Вас задовільняє ваша гра, ваш? Повністю не задовільняє, результат, звичайно, не, не задовільняє, особливо домашній матч з Одесою. Де правда, не, якщо ви бачили, чи, чистий гол ми зарахували, тут звичайно, що неприємні такі моменти проходять. Вот. Тож що аванси, ну напевно. Хлопці заслужили того, щоб пішли. Мені задають із таким підтекстом, щоб я сказав, що сталося випадково. Ну я вже говорю, там 13 гір не можна вирати випадково, можна одну-дві. Ну, можливо, десь нас якихось матчах повезло, але набрали річки, показали гру. Будемо старатися так продовжувати. З цим стадіоном це, мабуть, питання не до вас, так? Да? Стадіоном? А я думаю, що вже питання вирішено. Якщо з губернатором став... федерации футбола На заседании И мы уже с завтрашнего дня уже будем тренироваться у нас на базе, на хорошем поле, так что тоже уже какие-то проблемы по побутовому напоследок вопрос к вам, не касаемо футбола. Вот, футбольная общественность была шокирована случаем, который с вами произошел там, покушение, много чего говорили. Скажите просто, как ваше самочувствие сейчас? Ну, сказать, нормально, как бы, по, по, плану, как бы, потому что док доктор израильский, это профессор, светило, сказал, что как бы, период восстановления порядка два половиной года идет, то есть как бы, еще долгий период. Все равно как бы есть большое там, улучшение, но там я не буду в, термила, в терминологию там ходить, как бы обгоняемые на много графики, даже предполагаемые. Надеюсь, все будет нормально. Сейчас, честно говоря, будем разбираться еще, потому что пока занимался футболом. Там, наши судьи, ну, это Украина, выпускала людей, которые там, непосредственно участие к преступлению умели. Там, одни поймали, вторые отпустили. По всей видимости, так как мне объяснял там, этот мой, пришлось взять адвоката. Я думал, что как бы, Украина правовое, конечно, государство, пришлось брать адвоката. Там. Я так понимаю, что я уже говорил там, ну, с, с ним что я так думаю, что в конце концов, как идет развитие этого всего дела, то я так думаю, что может и меня еще на это посадят, а этих отпустят. Ничего интересного. Это, кстати, смешно, но пока ситуация такая, что заказчик на свободе, один из участников вообще там то же самое пытается его сейчас выпустить, как бы это. И человек там поменяли уже статью, там, ну это Украина, что делаешь. Да, это Спасибо большое. Все, дякуємо. Удачі, Спасибо. Удачи. Спасибо. Спасибо.